12.00. стокгольм Гонки прибывает через 10 минут. Ребят, как вам новый аэропорт? Ну, не знаю. Чем-то напоминает концертный зал Могилянки. А что ты здесь делаешь? А я встречаю гостей из страны восходящего солнца. Япония ведь не принимает участие в Евро. А по-твоему в Швеции рассвета не бывает. Львов, а ты что здесь забыл? Подходит ко мне, как-то таки, вон, и скажет брик-экс, как же я люблю бережок, и скажет, не вак-бережка, смачно. Понятно. Эш, пацан 3, прикиньте, у них тут дюди-фри, водка только по чекушкам продается. Дима, вообще-то это одеколон. Ой, ну что ты мне заливаешь, там же четко написано, Шанель 05. Ладно, что ты там? Евро готовы? У нас вообще все готово. Мы даже запретили продажу букетов, потому что знали, что приедет много министров образования. Что <свескотворение> еще, еще? У нас в Львове повесили три светлофоры, сбудовали шесть магазинов, пять зорило. Стоп! Один сломал я. Холер, а у нас в Харькове все еще лучше. На сэкономленные деньги мы отремонтировали лавочки. Слышали, слышали, лавочки, Юля, хорошо сидим. Рейс Стокгольм Киев задерживается на 5 минут. Высокая девушка с татуировкой вина дизеля в профиль разыскивает своего мужа. Люба, ну что такое? Я иду, я иду. Новости Украины. Вчера в Азовском море перевернулся танкер Стервекса. Теперь температура воды 36,6. Массовые волнения начались во время футбольного матча на Львовском стадионе. После слов комментатора Германия атакует Польшу. Во время проведения Евро-2012 количество людей, стоявших в пробке в городе Киеве, превысило население Браваро в три раза. Вахтерша Харьковского общежития пределового по гостиницу не пустила испанских туристов номера после 12. -ти. За время проведения Евро-2012 общий доход бюджета Украины составил минус 72%. Ребята, это капец, что мы натворили! Как после этого Федоровичу в глаза смотри! Я знаю, нужно перед ними извиниться. Как, как? Смотри как, я вчера перед своей литкой так извинялся. Где его балкон? А, во, во, Витя! Витя! Виктор Федорович! Кто это сказал? Это мы. Сейчас, одну секунду. Их по триста баксов за ночь расчерить У нас в Львове лишь была одна беда До нас туристов не приехал никто Ой, В Крыльевце пусто, да не переймайтесь, пан На стадионе будет весело Много немчуры, да я повез их сейф музей в МВВ, а пусть знают, что мы можем побеждать, и нам для этого не нужно забивать. Виктор Федорович, вы простите нас, да мы хотели, чтобы был... Сыну в школу и авто. А мы у Львови заработали лишь на Рено. О, весь! Официальные лица спят в аэропортах. Так это был всего лишь сон, и евро еще не началось. И у нас еще есть шанс все поменять. Не, не маю. Хорошими языками писать, да. ребят. Пошли лучше гостей встречать. И напоследок. Вчера мой дед помыл свой жигунь. Мы чекаем его на евро.